Panie i panowie, proszę pana, proszę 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 pana, proszę pana, nie pana, proszę pana, proszę pana, proszę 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 pana, proszę pana, proszę proszę Ну, добрый день, дорогие друзья и коллеги. Э, ну, экономические отношения Украина-Африка, взаимоотношения прошлого, настоящего и перспективы. Но Африка ⁇ это континент, где находится около чуть более 54 государства, где 65% населения менее 20 лет. Это молодое скажем, поколение. Но континент, конечно, который является колебелью э, человечества, является источником множества природных ресурсов и человеческого потенциала. Но по ряду, по ряду различным причинам на сегодняшний день ну, по показателю вот, среднего скажем, дохода населению континент является самым остальным. К сожалению, это факт. Но это не беда. Я думаю, что поправить это все можно. Судьба, конечно, континента э, в течение вот, хаотического движения или развития. Вот континент прошел через...

болезни, которые источник некоторыми из них еще является загадкой. И очень много другие причины является вот то, что тормозил и сделали вот этот остаток вот континента по сравнению с другими. Но на сегодняшний день то, что дает немножко вот... Надежда на то, что вот быстро и эффективно континент будет уже сократить хотя бы некоторые вот проценты Это расстояние от других континентов, это то, что сознание людей, сознание африканских людей пробуждается. Это очень главный и очень важный фактор. С другой стороны, радикални, вот, и позитивные сейчас изменения наблюдаются во всех практически по всему континенту, в каждой и разни уголках вот, континента. Молодежь и благодаря э, средства э, и информации, тек, технические возможности дают возможности молодое э, поколение очень быстро развиваться. и очень быстро начинают принимать реальные и конкретные инициативы. И начинается сейчас разрушить ту тенденцию, которую раньше вот, керували э, или руководили вот, африканского континента, что старое, старое поколение, он держит у себя и практически все возможные средства и держит у себя тоже руководство. Но хотя и знания не обязательно овладели достаточно. Поэтому сейчас, благодаря тому, что и молодое поколение действительно сильно не остается от других молодых людей в других континентах, это позволяет очень быстро развивать вот континент. И это очень большой плюс дает вот в экономике и вообще во всех сферах жизни. И плюс к этому один фактор, что там действительно И такой э, момент который мен мон, или ментални независимости, мост этого малодоже который в отличие от старые поколения, которые жил во время колонизации и которые психо да и не имели возможности самостоятельно принимать решения вот в отличие от них малодое поколение на синфрантне ден може сама сиателна решения. И совместно с богатством вот, старшего поколения они тянут, и вот результаты можно уже потихонечку и увидеть вот, среди вот, африканского континента. Но Африка, конечно, на сегодняшний день представляет собой э, вот, огромная инвестиционная э, платформа. И эта платформа, конечно, притягивает у себя не только вот, страны бывшего Советского Союза, а действительно все мировые лидеры экономики притягиваются и как магнит вот, в африканском континенте. И очень хотелось бы, чтобы Украина не осталась в стороне, сторону от вот, те возможные вот, проявления, которые на сегодняшний день наблюдаем в континенте. Но природные ресурсы, о которых уже имеется, вот, говорили, что Африка располагает, это действительно э, не стоит об этом сильно кричать, они есть и не тронуты. И Действительно, Украина располагает огромный потенциал техник и технологии, которые могут вот, помочь и Африку, чтобы вот эти природные ресурсы преобразовать в готовые изделия и создавать новые рабочие силы и при этом развивать экономику вот, Украины. Если говорим о а, теперь о а, в прош прошлом мы знаем, что Украина была в составе Советского Союза, но Украина как состав Советского Союза участвовала активно в подготовке африканских кадров, которые получили образование вот, на территории Украины. И очень много украинцев работали именно во время Советского Союза в разных сферах и в разные вот, специальности и подготовили кадров тоже на в континенте. В разные страны и построили там инфраструктуру, медицины, образование, в разных сферах именно Украина участвовала в этом преобразовании континента. Но, конечно, вот во время Советского Союза была такая вот, может быть, политика, поскольку государства были неустойчивыми. И всегда была такая политика, может быть, относились немножко к африканским странам, как бы политика протянутой рукой. Люди всегда ждали, чтобы им помогли. И действительно, и от Советского Союза поступило тогда очень много тоже помощи в этом отношении. И с другой стороны, и несколько может быть народ, который не может быть очень хорошо проинформирован, действительно думали, что эти все помощи ⁇ это безвозмездный. Хотя э, при этом существовало взаимовигодный, э, скажем, сотрудничество, в котором можно было получить какие-то понимания ⁇ донан-донан ⁇ то есть дает и получает. Это не а. только безвозмезные. Э, помощь, которую оказала тогда вот, Советский Союз. Конечно, они помогли развивать экономику, строительство и многие сферы, но в ответ и получили тоже много от из конт конт континента. Но Украина после ну, в 90-е 90 годы, когда получила вот независимость, стала уже э, не в составе Советского Союза, начала создаваться новые отношения э, на паритетных условиях, согласно норме международного отношения. И при этом э, действительно наблюдалось, что учитывает взаимный интерес и африканские страны, и, Укра и Украина. Канешна Украина тагда не палучила, э, скажем, наслед, наслед директно вот инфраструктуро дипломатически вот представителство во Африка. И ето уже парт технол колеги Министерството на дел. дела, де судена в Африка, на Сигнаш на Украина е представена како диплома, како пасол во поем на еднасет стран А это э, и консульские отделы, наверняка, три или четыре в континенте. Но это, конечно, маловато э, для того, чтобы э, облегчить вот, торгово-экономические э, от, отношения. И когда есть присутствие страны в какой-то конкретной э, стране в Африке, это дает всегда возможность и экономически, и политически, и социально-культурные вот, отнош, отношения. А когда нет посольства, это и тоже по по э народ же. считает, что и стратегически, и политически, и экономически это страна, где нет посольства, то есть Украина не интересуется вот этими странами. Поэтому это тоже можно учитывать. С другой стороны, экономический вот, э, и финансовый э, э, составляющий, который будет на основе создания вот, посольства или представительства. Понятно, что для маленького или молодой, э, молодого государства это э, тяжелый, Поэтому, с другой стороны, э можно понимать, что Нилза не, одновременно создава дипломатические представительства во всех странах Африки одновременно. И после этого тено, мы же стратегија стратегию и экономические целесообразности, и и геополитические вот нахождения и можно создать вот эти дипломатические отношения но тут э, правьол э, по аналогии може би те сфера економически с где, ни чесова вот еси може да пани макака баланс експорт э, вот, и импорт между до украински и африкански страни но сами э, ярки вот, показатели или сами вот больш спектър продукти от които допустим на пазар Африки на сигурно ни ден это есть например, молоко и молочные продукты, пшеницу, ячмин, э, семена подсолнечная, подсолнечка, э, масла, которые э, я даже могу сказать, что сам лично э, занимаюсь, хотя и пока не большими партиями, но э, подсолнечные масла и майонез это является на сегодняшний день один из ä, направлений сотрудничества между вот, Западной Африкой и Украиной. И я э, немножко тоже замешан в этом и э, помогаю вот, представителям, которые там в Африке работают вместе с э, украинскими производителями вот, в, этом, в этом сфере. Okay. Амиак, э, э, Фероплав, ферро, Феросплав да, и вот мет, металлопродукты, то есть арматуры Металл. и все, то, что касается вот, строительных материалов, и то есть связано с, мет, с металлом и металлопродуктами. И, конечно, с другой стороны, по поводу импорта из Африки, то, что ну, продукты питания есть как, фрукты, как банан, кофе, рис, арахис, какао-баби, какао паста, какао масло, есть табачный э, сырье и табачные э, отходы. Есть руди э, и концентрат э, марган, марганцевии, И есть тоже то, что непосредственно из моей страны э, производится вот, и приносится еще в Николаев, в Николаевском глиняземном заводе, вот э, э, боксит и концентрат алюминия вот но конечно в шифрах есть какие-то там процентные или там как бы чтобы показать какой в каком объеме или в денежном эквиваленте, в, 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 в какие сумма это, это э, импортируется это потом когда вы будете показать и, и будет там они видно и процентные соотношения конечно очень считается мизерный если смотря на те возможности, которые есть, и потенциал, который э, вот, э, имеется. И тут э, говорилось действительно о продвижении вот, украинского товара, украинские услуги на территории Африканского континента. Это действительно э, нужно проводить самостоятельно. Это будет, наверняка, возможно, но будет буксовать. Если даже брали пример Турция, который действительно тоже сейчас очень представляется на рынке Африки, президент Турции, он тоже в составе, в голове делегации от 100 до 300 бизнесменов приезжают, из круг ряда африканских стран и налаживают контакты. И сразу после вот этих контактов... Обязательно последует заключение ряд контрактов, которые э, на сегодняшний день дают огромные вот, плоды. А второй пример, это я говорю вот, о, о, о друге вот, Китае, который на сегодняшний день вот, в Африке. Взаимоотношения действительно вот, Китай, с африканскими странами началось это не еще с, одни, с, с еще независимости вот, страны континента. И до сегодняшнего дня это является образцовым, в принципе, вот, взаимоотношением. Поскольку э, Китай, э, как и даже э, Украина на сегодняшний день, не влияет на политику вот, те где они инвестируют. Они занимаются сугубо экономически и политика нейтралитет. Это тоже вот э, очень важно. И государственные вот э, я понял хорошо. Да. И, но что я хотел сказать, что Украина действительно имеет э, возможный потенциал, чтобы э, представить интересы свои интересы и защищать их на, на в континенте в африканском континенте и Очень хотелoс бы што би десителна ето бил нина слава на деле и гасдарства гасдарства должна и мож и имеет права и ето во обврзност што би изелат делегаци и десителна пасити ето територија каде десителна украински продукти асенираат по достајност и конкурентно способни и No, v konce ja bi hotel skazat, što organizacije Afrikansk, äh, Afrikanske, eh, ne gazodavstvene rada v Ukrajini, которым я являюсь вице-президентом, мы пытаемся в своей силе действительно популяризировать вот, эти вот, украинские продукты, украинские отношения и украинскую культуру вот, в континенте Африки. И очень тоже хотим, чтобы и африканские продукты были известны тоже на территории Украины. И я уверен, что вот, несмотря на те политические, экономические, экономические трудности в данный момент, но это тоже вот э, временно, но это не должен мешать, чтобы Украина проявляла инициативу и Очень активно на рынке Африки. Спасибо большое. Дуже дякую, шановні друзі, за таку цікаву смісновну доповідь саме з під кутом африканської сторони про українсько-африканські відносини, передусім в економічній сфері. Чи є які запитання? Прошу Андрій Галович. <кій> У да. мене запитання такого плану для мого розуміння. Да. Цікавий погляд, ну, так сказать, з того боку. Стосовно найпотужніших африканських країн. Ну, там, ЮАР, ми знаємо, що вона, мабуть, найсильніша. А от можете назвати там три ще найпотужніші економічні країни от, на південь від Сиха. No, wreszcie nie. Nigerii, da jest etat, Botswana, po skąd po teritorii nie to samo balušaja, no, ale po ekonomicznie wot wot potencjał, jest silnie obrazowym wot и кот дивуар который mm -hmm. тоже э, на сегодняшний день тоже является тоже хороший хороший хорош, хорош. не очень бол большой но все таки потенциал и за очень короткий срок э, уже избавился от импорта продуктов питания Сейчас э, работает внутри на, на, себя и на экспорт для соседней и ряда лежащих государств.

это действительно а, разрабатывается и практикуется в данный момент э, очень взаимовыгодный и билатеральный и, в об, и даже в рамках общего вот, э, этого субрегиона су су суб отношений и взаимообмен и снижается или даже снимается таможни, вот барьеры между этими странами визовые -ви вообще э, виза не существует между этими государствами и даже вот есть э, очень много, которые имеют общая валюта. И это все способствует действительно свободные передвижении и товара, и услуги, и людей. И это действительно дает большой вот, импакт в как бы потребить корзину каждого вот, жителя, который может у себя легко найти продукты, которые производятся только, допустим, кто-то из Гвинеи, он может у себя кушать продукты, которые делаются, допустим, в Нигерии или там где-то в Мали. И это просто сейчас тенденция развивается и очень э, дает себе плоды. То есть, если, как я понимаю, да. такая региональная интеграция да. происходит на уровне не всей субсахарской Африки, а, а да. отдельных субрегионов субсахарской Африки. Я правильно да, понимаю? Да, если вот такой, да. А, Но ты ты кроме этого, кроме какое того, число стран? 16 стран. 16 стран. То есть Но... Есть, вот, вот это региональное объединение в Западной Африке объединяет 16 стран. Да? Да, да, А вот есть ли такие проекты общие вот, на всю субсахарскую Африку и насколько они эффективны? Или но, же они есть, но не но, но есть в принципе про, про, разные, про, про, разные проекты и экономические. Есть даже не только вот среди всех только 16 стран. Есть еще даже вот между соседними странами. Есть те страны, которые допустим Рика Нигер. И они объединяются и действительно сделают взаимоотношения и билатеральные, и между вот этими, допустим, со странами. А вот то, что касается вот вся субсахарской вот, Аф Африки, там тоже действительно есть какие-то программы. Но они на сегодняшний день, они только в проектах. Оно есть билатеральные. Допустим, Марокко, который сотрудничает с некоторыми странами Западной Африки, есть там действительно большой поток инвестиций и обмен вот, образования и очень много отношений, которые там и торгово-экономические, и банковской сферы и очень много других секторов, которые эти страны объединяют. Это не на основе, допустим, таких международных. Именно вот на между странами заключили вот прямые вот договоры. И даже до создания авиакомпании. Может, буквально одну хвилину дополню. Все-таки хочу бы подкреслить, отвечая на ваше вопрос, что наиболее эффективный І найбільш успішний зразок економічної інтеграції регіональної в Африці на південь від Сахари це саме Південно-Африканський Митний Союз і Південноафриканський Валютний Союз. Там далі буде ще доповідь, де ці теми будуть заторкуватися ширше. Але в плані ефективності і вигоди для учасників, то Південноафриканський Митний Союз пар, Намібія, Ботсвана, Лісота і Свозілен. Що і ти у місце такі свідчико, ну, шановні друзі, я думаю, ми подякуємо нашого шановного дорогого його ісу за чудову доповідь. І я ще хотів би зазначити, що і Африканська рада в Україні, і вільна віце-президент, це наші справжні друзі, соратники. Ми далі будемо працювати, зміцнювати контакти і. Реалізувати ті серйозні завдання, щоб довести до керівництва держави, і до бізнесменів, і до всього українського народу, що таке Шобшатська Африка, що, авта, що те, не, те не так далека, і це дуже перспективно. Дякую,